Дорогі українці, з наступаючим вас новим роком. Нехай в ваших оселях буде мир злагода. Ви не будете бачити того, що бачимо ми. Але пам'ятайте, ми стоїмо тут не для того, щоб нашу рідну батьківщину поплюжили і зовнішні, і внутрішні уроди. Думайте. Думайте, ще раз думайте. Робіть свій вибір по життю. Бо батьківщина в нас одна. Щастя вам і всього найкращого. Щоб було мир, доброта, уют в ваших домівках. І дай Бог, щоб ви не видели війни, що бачимо. Слава Україні. Дорогі українці, залишите вас поздравити з наступаючим Новим годом. Пожелати крепкого здоров'я, удачі, любви, здоров'я. Головне всім. членам семьи, которые сейчас находятся на фронтах, на той линии фронта, которая решает завтрашнюю жизнь вашего и нашего, можно сказать, народа. Чтобы вы были всегда в хорошем настроении, верили в нас, в Литву, в Украину, в Европу. Потому что это и только это будущее. Будущее наших детей, внуков. Слава Украине! Героям слава! С Новым Роком! Рездвом Христовым! Судохреща, і хочу вам побажати, щоб все ж таки були свята, були веселі і в кожній сім'ї. Бо зараз у нас на Україні склалося так, що багато сімей на багато років забувають що таке свято. Знаю собі. І прошу вас, люди. Хочу, щоб вам новий рік і оці свята принесли розуму, свідомості, більше патріотизму. Не думайте, що за вас хтось щось зробить. Кожен робить сам. Боріться з цим, боріться з владою, яка обкрадає нас, яка вбиває просто нас. Думайте, боріться на місцях, боріться з тими головами сільських рад, які беруть хабарі, боріться з тими головними лікарями, які беруть хабарі. Тому що хабарництво у нас далі процвітає. Здоров'я вам, натхнення, і все ж таки перемоги. Всех друзей, всех однополченцев, которые здесь, которые поддерживают Украину, чтобы все живыми и здоровыми вернулись домой. Потому что у каждого из нас ждет семья, родные. Кстати, ну, сложная мы все это знаем. Стараемся вместе с нами, что идти до, до конца, разум до перемога. Мы прекрасно понимаем что много чего надо еще сделать там там отработать что много проблем только с, с, с стороны и с внутри, к сожалению шансы тысячи лет украины мы это знали а раньше мы это что, лучше понимаем что если вы если местные конечно с друзьями из других стран как из литвы и так далее но если вы не это не сделаете сейчас, тогда не знаю, что будет. Но шанс есть. Сделайте. Старайтесь. Поверьте. Свобода с, с нами. Сил, терпения, а самое главное – мужественности. И собраться, и сделать то, что не довели до конца. Это не сидеть, не обсуждать, а реально действовать. Потому что если бездействовать, ни к чему хорошему это не приведет. Говорить можно многое, но нужно встать и делать. И только тогда что-то будет. И когда украинцы это поймут, снимут вот эти розовые очки со своих глаз, тогда будет все хорошо. И Украина будет счастлива, и всем все будет хорошо. Слава Украине! Друзьям, знакомым, Все, Друзья знаем, Всех, да, кто знает да, нас, ну, Вот Нехай не переживають. Ми втримуємо цей Весь. кордон наш. Возьмі своїм І... ребятам. Вернемось додому жиримо.